Вторая попытка. Проверь. Более удачная, но... Ну ладно. Учится все, учится. Не судите строго. Вот такие у нас карасики. Мы их там, у нас мука. Мы туда кидаем. Вот. 3, чтобы... Ну, 4 как-то. 3. И вот так жмаком. Немного приборчили. А это нормально. Жмаком вот так вот. Но у нас там уже зашкварчало. Кидаем карасиков. Только не так, как ты там брызгала. Не дай Боже. О. Сильно нагрелась. Последненький. Все, процесс пошел. А это там какого-то монстра тащит. Покажи народу-то рыбу. Далее. Никакого прогресса. Как ловил лаптей, так и ловит. Вот как вкусненько дядя готовит, прям вкусняшку. Шкварчит. Ням-ням будем. Ну вот, друзья, у нас уже почти все готово. Сейчас лучка кинем, потом сметаночкой. И будем ням-ням. А на второе у нас будет уха. Только что-то как-то неправильно получается. Сначала первое, второе, потом первое. Ну ладно, разберемся. Главное, чтобы вкусно было. Что у нас процесс идет? Лучком посыпали. Немножко чили полили. Ну а сметанка скоро будет. А запах, ребята. Вообще запах отличный. Племяш уже это, я не знаю, что он делает. Я уже съел. Кое-как его сдерживает. Ну вот, мы сметанкой залили все. Вот так вот она шкварчит аппетитненько. Сейчас все зеленки насыпем. И будет вообще бесподобно, ребята. Честное слово. Ну, потом готовую продукцию мы вам обязательно покажем. Классненько все. Последний штрих, ребята. Как мы это любим делать. Это просто ужасно. Приглашаю всех в гости. Заходите к нам. Так. Ну, зелени мы еще оставили на уху, так что племянник сказал, будет готовить сам. Посмотрим. Сначала пока вот это. Классно шкварчит. Ну вот у нас такой конечный продукт получился. Запах, они же обалденный. Вкусно. Ну что, сейчас мы это все будем
употреблять. Ну и у нас еще уха на ужин. Так что не отключайтесь, будьте с нами. Уху будет племянник делать под моим надсмотром. Ну что, друзья, смотрите, чему я научил племянника своего. О, Виталий. Какой нежный заброс. Прям. Ах. Двойка тебе. Неправильно. Но он еще потренируется. Ну, пойдет все равно. Научу. Ну что, друзья, приступаем к трапезе. Будем кушать наших карасиков в сметане. Вот такой вот у нас столик. Не знаю, первый раз в жизни жарил. Ну, по-моему, получилось неплохо. Давайте вкусим эту штуку. Давай, поехали. Камера работает. Блин, мне неудобно сидеть. Не знаю, мне удобно. Я падаю туда. Мне удобно. Не знаю, вот прям. Я Приступаем, короче, к карасикам. Костей там не должно быть, потому что я их меленько-меленько порезал. Вам надо сюда, чтобы это понять. Это просто божественно. Я даже не думал, что Это божественно. еще с перчиком. Чувствуешь перчик? Чили. Карасик вкусный. Вот даже просто вот ломтиками вот так берешь, косточки. Ребята, Вам надо сюда попасть. Иваныч, тебе привет. Канал на рыбалку с Иванычем. Это вообще- Иди к нам. У нас здорово и вкусно. Я вот Ты друга учил рыбачить? Племянника. да. Я рад, что дядя меня с собой взял. Очень сильно рад. Ой, это божественно. Надо подвинуть сюда. Там не- Ох, это прям божественно. Ешь как картошку, да? Костей нет. Ну вот, сверху чик взял, все, вот. Косточки здесь остаются. Во рту тает, просто тает. Там выше нет. Ребра тоже. Это надо попробовать. Хорошо сидим. Вообще прекрасно. Ну я тут еще чили полил, перчиком насыпал. Получилось неплохо. Да. Перчик дает такой запах свой. Привкус. В природе, конечно, всегда будет все. Ой, ребята. А у нас еще уха впереди. Да? Племянник будет Я буду готовить. готовить. Так кругито. У нас как-то все не по-русски. Но Сначала второе, потом первое. Ну, даже мысли схожие. Я не люблю. Переперчил маленький, немножко жжет. Да. Ну, и зато такой привкус классный. А может вот. Не, это чили. Да, Ну, я всегда так буду Во делать. рту просто все тает. Косточки остаются, а все остальное выезжает. Печенье. Вот, да это ребра, косточки, где-то маленькие. Ребра в любом случае. Да. Это да.
Блаженство. На природе. У нас камера не так поставлена, сейчас мы поставим так, как надо. Продолжаем наш. Сковородка маленькая, вот 3 карачка поместилась. Да. Если бы знать, надо было большую сковородку. Какую? Большую. Это ребрышки. Ребрышки. Вообще. Это надо попробовать, чтобы понять. Да вы готовить вообще умеете прям супер. Первый раз. Я больше первый раз готовил, вообще не понравилось. Ну, тоже просто долго. Надежда потом долго вспоминала борщ. А у меня такого уже настроения не было, чтобы так приготовить. Не сильно рыбу люблю. Это прям. Ай. Давно я мечтал. Наконец-то я сделал это. Племянников. Ну если что, это рыба не из этого озера. Да. Мы, мы нарушили правила и взяли рыбу с собой, поэтому клюет у нас. Клюет? И вот такие. Ну, можно сказать, не клюет. Да. Но зато у нас клюет. У нас просто жор. Ешьте, неописуемо. Мясо. Смотрите, Корочка. какая классная. Вообще она Да прям не видится нам. видит. Я покажу. Вот. Видите корочку? Она. А сверху тай. Вообще. Просто хруст. Блаженство. Просто блаженство. А в такой природе вообще классно. Вообще. Погодка тоже радует. Обещали грозу. Дождь. Радует. И завтра грозу тоже обещают. Погодка радует. Хотелось бы лучше, конечно, погодка. Но ничего. Нормально. Рыбка только мелкая клюет. Ну вот самая большая вот такая вот. Ну, мы приехали Гулять. на автодром учить человека рыбачить. В следующий раз будет видео. В следующий раз будет серьезнее уже намного. А сейчас пока вот так. А потом вот так, да? А потом вот так. Уже добился большого. А уже пошел карасик. Больше надо. Хотя здесь поймать такого какую-то большую надо металл. Поймал. Смотри, какой. Ай, курочка. Да. И вот она такая же, вот она. О, вы слышали хруст? Вот, просто вот сверху. Вот.
Бесполезно. Это, да? Уни-уни-уни. Муни-муни-муни. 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 Вы нас не поймете. Вам надо это показать. Муни-муни-муни. Это ставить потом там как-нибудь. С переводом. Да. Ой, Да я сам, когда настроения нету, я шарю. Муни-муни-муни. я вчера увидел это тоже. Муни-муни. Уни-уни? Ты ёпты. Вы нас потом поймете. Как-нибудь дядя сделает то, что он там. Вы нас поймете потом.